Добрый день, друзья! Сегодня мы ездили за покупкой, купили бройлеров рост 308. Едем уже вот обратно домой. Выехали только. Купили для бройлеров комбикорм ПК-5 и для несушек ПК-4. Деревья все зеленые, красивые такие. На улице сегодня жарко, светит солнце. В машине жара. Озеро, наше озеро. Мы купаемся здесь. Ремонт дороги, делают новую дорогу.
как федеральная трасса будет считаться. Посмотрите, кто у нас здесь живет. Цып-цып-цып-цып. Цып-цып-цып-цып-цып. Цып-цып-цып-цып-цып. Это у нас вылупились цыплята-мараны. Маранчики наши. Цып-цып-цып-цып-цып. Цып-цып-цып. Когда мы ездили покупать яйцо, индюшат, нам в подарок дали 6 яиц маранов. Вот из 6 яиц вылупилось 3 цыпленка. Цып-цып-цып-цып-цып. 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 Мараны — это мясо-яичная порода. Цып-цып-цып-цып-цып. Вырастает очень крупными. Яйца несут шоколадного цвета. Некоторые его называют пасхальным яйцом. Яйца у них крупные, 60-75 граммов. Петушки вырастают от 3 до 4 килограммов, а курочки примерно 2-3 килограмма вроде. Эту породу вывели в городе Маран французские селекционисты, и поэтому назвали эту породу маранами, так как вывели в городе Маран. Вылупились они у нас 16 мая. Вот сегодня им 6 дней. Если я не ошибаюсь, здесь 1 курочка и 2 петушка. Ну, подрастут, будет ясно уже точно, кто из них кто. Цып-цып-цып. Характер у них спокойный, ведут они себя спокойные, спокойненькие такие. Цып-цып-цып. Цып-цып-цып-цып-цып. Посадили их в такую ванну, повесили лампочку и накрываем вот картонкой. Места им тут достаточно.
Затем их вытащим на улицу, пока они находятся дома у нас. Эй, цыпеньки, цыпа, цыпа, цыпа. Цып, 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 цып. Цып, цып, цып. Цып, цып, цып. Идите кушайте, идите кушайте. Цыпа, цыпа, цып, цып, цып. Цып, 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 цып. Цып, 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 цып. Хочу вам показать брудер, который сделал муж специально для индюшат. Вот, посмотрите, как он выглядит. Он состоит из 3 этажей. Вот первый, второй и третий. Пока мы сделали 3-й этаж. И это достаточно для наших индюшат. Сейчас я вам открою, покажу. Вот, познакомьтесь, это наши индюшата породы белые широкогрудые. Им сегодня первые сутки. Вылупились они у нас вчера. Сегодня вот мы их поселили в наш новенький брудер, который сделали специально для наших индюшат. Пока они все в одной клетке, когда они подрастут, мы их будем расселять. Вот, вот лампочка загорелась. Цып-цып. Вот наши крохотульки. Ладно, долго не буду держать открытые двери. А в этом брудере у нас находятся бройлеры, которых тоже вчера привезли. Им сегодня первые тоже сутки. Вот, посмотрите, это наши бройлеры, рост 308. В прошлом году держали КОП 500, рост 308. И вот нам больше понравились бройлеры рост 308. Эй, малыши, малыши. На этом я с вами прощаюсь, друзья. Желаю вам здоровья вашим животным. Всем до свидания.